Есть такое мнение, что харьковские риэлторы не все, но большое количество некомпетентны. Что думаешь по этому поводу? На самом деле такое мнение существует действительно и, скажем так, соответствует действительности, к сожалению. Потому что многие топовые риэлторы, которые до войны работали в Харькове, эксперты, агенты, поразъезжались. Кто на Западную Украину, кто в Киев, кто в Европу. Многие работают дистанционно, удаленно, но все равно это не тот объем работы и возможности. Как бы когда ты находишься в харькове лично это совсем другое дело и сейчас в нашу профессию пришло очень много новых людей которые до войны работали в других профессиях на других должностях учителя предприниматели люди у которых был свой какой-то бизнес люди вообще из профессии которые абсолютно не смежные с риэлторством.